하나님으로 함께하여 주옵소서. Прибудь на этом месте силой Святого Духа. 예수 그리스도의 언약이 이해되어지는 시간 되게 하옵소서. Благослови, чтобы это было время, когда мы будем понимать завет об Иисусе Христе. 구원의 축복이 이해되는 시간 되게 하옵소서. Благослови, чтобы это было время, когда мы будем понимать благословение спасения. 너무 감사하여 하나님께 예물 올려드립니다. Мы очень благодарны Тебе и приносим Тебе наши приношения. 하나님의 소원 위하여 귀하게 사용하여 주옵소서. Используй их по Твоему желанию и усмотрению. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 오늘은 창세기 1장 27절 말씀 보겠습니다. Сегодня рассмотрим Бытие, 50 глава, 27 глава. 27장? 네, 창세기 1장 27절. 1장 27. 1:27. Бытие, 1 глава, 27 стих. Да. Бытие, 1 глава, 27 стих. 창세기 1장 Бытие, 27절. 1 глава, 27 стих. 우리 한 절만 한 목소리로 함께 보기 원합니다. Все вместе прочитаем. 하나님이 자기 형상 곧 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되 남자와 여자를 창조하시고. 아멘. 세상 사람들은 사람을 두고 이렇게 이야기합니다. В миру люди говорят о человеке так, 생각하는 동물이다. что это существо, которое способно думать. 생각한다는 말은 마음을 가지고 있다는 말입니다. Это значит, что человек имеет душу. 동물이라는 말은 육신적이라는 것입니다. А животное – это плотское существо. 육신을 가지고 있다는 말입니다. И другими словами, поэтому получается, в миру люди говорят, что человек состоит из души и плоти. 근데 이것은 사람을 정확히 이해한 것은 아닙니다. Но это неправильное понимание о человеке. 사람은 마음만 가진 존재, 육신만 가진 존재가 아니거든요. Потому что человек имеет не только душу и тело. 사람은 여기다 더하여 영혼을 가진 존재라고 말씀하십니다. Также человек имеет еще дух. 특히나 오늘 창세기 1장 27절은 하나님의 형상을 따라 창조되었다라고 말씀하십니다. Сегодня в Бытие 1:27 написано, что человек сотворен по образу и подобию Божьему. 하나님을 닮은 존재로 만드셨다는 거예요. Значит, мы есть творение, которое похоже на Бога. 근데 하나님은 우리의 눈으로 볼 수 없는 분이죠. Но мы не можем видеть Бога глазами. 즉 영으로 존재하신다는 겁니다. Потому что Бог есть Дух. 그래서 영으로 존재하시는 하나님을 닮아서 우리도 영적 존재로 지어진 것입니다. Поэтому мы, которые есть сотворение по образу и подобию Божьему, мы тоже являемся духовным творением. 그래서 우리가 인생을 이해할 때 가장 중요한 것은 내가 영적인 존재구나라는 것을 깨닫는 것입니다. Когда мы говорим о человеке, мы должны понимать, что мы есть дух, душа и тело. 왜냐하면 사람들은요, 인생 살아가는 데 있어서 제일 중요한 걸 돈이라고 생각해요. Сегодня люди в миру акцентируют свое внимание на деньгах. 여러분들 돈 좋아하십니까? Вы тоже любите деньги? 돈 싫어하는 사람 없죠? Наверное, нету на земле человека, который бы не любил эти деньги. 돈 싫어하는 사람 있으면 여기 계좌번호 적을 때가 이쪽으로 이체 좀 해주세요. 예. Если есть, который человек не любит деньги, я сейчас напишу счет. Но это шутка, переведите сюда. 예, 저 목사인데 돈 필요합니다. Несмотря на то, что я пастор, мне тоже нужны деньги. 그러니까 사람들은요, 돈을 엄청 중요하게 여겨요. И сегодня поэтому люди заостряют свое все внимание на деньгах. 육신을 가졌기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что мы имеем плоть. 먹고 살아야 되거든요. Надо жить, надо есть. 집세도 내야 되고 밥도 먹어야 되고 전기세도 내야 되고. Надо платить за коммунальные, надо кушать, надо платить за аренду квартир. 그래서 다 돈 벌고 사느냐고 바빠요. И сегодня люди заняты только одним – зарабатываем денег. 제가 현장에서 전도할 때 사람들한테 전도하면요, 현장에서 전도하면 사람들이 저한테 목사님이세요? 이러고 물어봐요. Когда я иду на проповедование и проповедую людям, они сразу спрашивают: а вы что, пастырь? 지금 저 교회 오라는 거죠? 이래요.
И смотрят и говорят таким большим глазом: вы хотите, чтобы я ходил сейчас в церковь? 교회 갈 시간 없대요. И потом говорят: нету времени ходить в церковь. 돈 벌어야 된대. Надо зарабатывать деньги. 특히나 여기 러시아 분들 많거든요. На Содоне живет очень много русскоговорящего населения. 한국 사람들이 한국에 오래 살았으니까 이게 돈을 벌 수 있는 그런 것들이 많잖아요. Ну, это для южнокорейского населения больше возможностей зарабатывать. 근데 Они 러시아에서 местные. 근데 저 러시아권에서 오래 살다가 한국 들어오신 분들은 아직 자리가 안 잡혔으니까 이 일이든 저 일이든 막 하셔야 되잖아요. Но когда заезжают сюда иностранцы, то есть со стран СНГ, чтобы им адаптироваться, нужно и время, и деньги. 그러니까 교회 갈 시간 없대요. И поэтому говорят, нету времени ходить в церковь. 또 사람들은 마음을 갖고 있다 보니까 내가 평안하길 바라고 행복하길 바래요. Так как человек еще имеет душу, хочет иметь спокойствие, хочет иметь счастье. 맞습니다. 우린 육신을 가졌기 때문에 돈 벌어야 되고 마음을 가졌기 때문에 평안하길 원합니다. Конечно, это правильно, потому что мы имеем душу, нам нужно мир и покой, мы имеем плоть, нам нужны деньги. 그런데 사람은 영혼을 가진 영적 존재라는 사실. Но реальность в том, что человек есть еще духовное творение. 이 부분이 채워지지 않는다면 우리는 행복을 찾을 수 없습니다. Если человек будет духовно пуст, он не обретет покоя и счастья. 사람은 돈 벌면 행복한다고 여겨요. Сегодня люди думают, если будет богатым, будет счастливым. 아니요. 돈을 벌면 행복한 게 아니라 인생이 조금 편해집니다. Нет, это не так. Почему? Потому что, имея деньги, человек может жить в комфортной жизни. 인생이 편해진다고 행복해지는 건 아니에요. Но комфорт и счастье – это разные вещи. 저는 집에 엘리베이터가 없거든요. Я живу в доме, где нету лифта. 여러분들 집에 엘리베이터 있으십니까? А у вас есть в доме, в подъезде лифт? 돈이 좀 있는 사람들은 엘리베이터 있는 집에 살겠죠. Конечно, те, у кого есть деньги, они будут жить в апатах, где есть лифт. 그러면 엘리베이터 타고 올라가면 행복합니까, 여러분? Но, например, если вы едете на лифте, вы ощущаете себя счастливым. 어머, 나 엘리베이터 탔어. 이러면서 타세요? Кто-нибудь вот так едет, ой, я в лифт. 그런 사람 아무도 없어요. Никого нету, да, такого человека на этой земле. 계단 올라가는 사람도 이러고 올라가고. Человек, который поднимается по лестнице, он поднимается тоже довольно-таки счастливым. 엘리베이터 탄 사람도 이러고 올라가요. И тот, кто на лифте, он точно так же поднимается вот таким образом. 인생은 편해질 수 있지만 그게 행복은 아니라는 사실. Я хочу сказать, что достаток денег, он приносит комфорт, но не означает, что человек счастливый. 그럼 왜 우리가 아무리 돈을 벌어도 아무리 사랑을 해도 행복할 수 없을까요? Тогда вопрос, почему же человек, несмотря на достаток денег и избыток любви, не ощущает себя счастливым? 성경은 그 이유가 영적인 모든 축복을 잃어버린 결과라고 말씀하십니다. Об этом говорится в Библии, что человек потерял все духовные благословения. 창세기 3장 1절에서 6절에 보면 아주 중대한 사건이 나옵니다. Бытие 3:1-6 выходит очень важное событие. 아담과 하와가 하나님의 말씀을 불순종하고 선악과를 따먹는 장면이 나와요. Здесь описывается, когда Адам и Ева ослушались Бога и согрешили. 근데 문제는 이 죄악의 문제가 모든 사람들에게 이르게 되었다고 말씀하십니다. Но вот этот первородный грех принес результат того, что все люди согрешили. 로마서 3장 10절에 보니까 의인은 없나니 하나도 없다 이렇게 말씀하세요. Римлянам 3:10 говорится, что нет праведного ни одного. 의인이 없다는 말은 다 죄인이라는 말입니다. Если нет праведного, означает наоборот, что все грешные. 근데 그 죄의 결과로 하나님과 단절되었다라고 성경 말씀하십니다. И Библия говорит, что именно вот этот первородный грех и послужил причиной разрыва связи между Богом и человеком. 로마서 3장 23절 이렇게 А 말씀하십니다. Римлянам 3:23 говорится: 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하게 됐다. все согрешили и лишены славы Божией. 그러니까 우리는 영적인 존재로서
하나님의 형상을 따라 창조됐다 말씀드렸잖아요. Мы есть духовное творение и сотворены по образу и подобию Божьему. 하나님을 알고 하나님과 함께하는 축복을 누리는 존재였던 겁니다. Мы были сотворены так, чтобы были вместе с Богом и имели все благословения. Но 근데 죄 때문에 하나님을 잃어버리게 된 거예요. из-за греха потеряли связь с Богом. 그리고 그때로부터 사단에게 사로잡힌 존재가 되었다고 И с того 말씀하십니다. времени стали находиться полностью в плену сатаны. 요한일서 3장 8절 이렇게 말씀하세요. 1 Иоанна 3,8 говорится, 죄를 짓는 자마다 마귀에게 속하였다 이렇게 말씀하십니다. потому что все согрешили и находятся в руках сатаны. 그러니까 죄 때문에 하나님도 잃어버리고 이제는 사단 마귀에게 붙잡힌 존재가 Из-за вот 되었다는 этого 겁니다. первородного греха была разорвана связь человека с Богом, но еще более человек стал находиться в плену сатаны. 근데 성경은 이 사단을 두고 뭐라 말씀하십니까? Но что говорит Библия о сатане? 요한복음 8장 44절은 거짓말장이요 살인마라고 하십니다. Иоанна 8:44 говорится, что сатана, он лжец, он убийца. 요한복음 10장 10절은 도적이래요. Иоанна 10:10 говорится, что он вор. 모든 것을 빼앗고 죽이고 멸망시키는 자. Вор, который пришел для того, чтобы украсть, убить и погубить. 그러니까 사람들이 열심히 최선을 다해서 살아가는데 행복이 없는 이유가 뭔지 아십니까? Вы знаете, в чем причина того, что человек, несмотря сегодня на свое усердие и материальный избыток, не имеет счастья? 성경은 도적이 있다라고 말씀하십니다. Потому что в Библии говорится, что есть вор. 여러분들의 인생으로부터 행복과 축복을 앗아가는 도적이 있대요. Вор, который приходит для того, чтобы украсть в жизни человека благословение, мир и покой. 또한 요한계시록 12장 9절은 천하를 꿰는 자라고 되어 있습니다. Иоанна 12:9 говорится, что это сатана, который обольщает всю вселенную. 한마디로 사기꾼이라는 거예요. 사기꾼. Другими словами, это есть аферист. 모든 사람들을 속여서 넘어뜨리는 존재, 그게 사단이라는 겁니다. Тот, кто полностью разрушает жизнь человека. 아까 제가 우리가 영적 존재라는 것을 이해하는 게 중요하다고 말씀드렸죠. До этого я сказал, что очень важно понимать, что человек есть духовное творение. 왜냐니까 이 창세기 3장의 이 문제가 영적 문제이기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что вот событие Бытия 3 главы, это является духовной проблемой. 여러분, 몸이 아픈 건 육신 문제잖아요. Ну, когда человек болеет, это проблема плотская. 또 마음이 아플 수도 있잖아요. Человек может болеть и душевно. 그래서 요즘에 많은 사람들이 막 우울증 약 먹고 그러지 않습니까? И сегодня очень многие люди находятся в депрессии, агрессии и принимают препараты. 그것처럼 우리의 영혼에도 영적인 문제가 올 수 있다는 사실. Точно так же и наш дух, он может иметь духовные проблемы. 성경은 이러한 영적인 문제가 모든 사람들에게 임하여 있다라고 Но 말씀하신다는 Библия 겁니다. сегодня говорит, что все люди, которые рождены на этой земле, имеют уже вот эти духовные проблемы. 이 영적인 문제 때문에 인생의 모든 문제가 시작이 됩니다. И вот эти духовные проблемы и являются корнем всех проблем на земле. 사람이 마음이 무너지면요, 육신이 병들어요. Когда человек болеет душевно, потом он болеет и по плоти. 육신이 병들잖아요. 마음이 병들어요. И наоборот, если человек больной физически, к нему приходят и, извините, душевные проблемы. 그것처럼 우리에게 와 있는 이 영적인 문제는 우리의 마음도 우리의 삶도 무너뜨릴 수 있다는 사실. И вот подобно этому, вот наши духовные проблемы влияют на наши душевные проблемы и на наши плотские. 그래서 그런지 몰라도 이 땅에 너무나 많은 사람들의 마음과 생각이 다 무너져 있습니다. Именно поэтому сегодня у людей разрушена и душа, и тело. 다 우울증, 조울증 시달리고 있어요. Люди находятся сегодня в агрессии, в депрессии. 악몽, 환청, 환상 이런 문제 가지고 살아가요. Видят ужасы, кошмары, видения, открыт потусторонний мир. 막 밤에 잠을 이루질 못해요. 불면증. Люди не могут спать ночью. 심각한 경우에는 귀신을 보는 사람도 있어요. Есть люди даже, которые видят бесов. 마음에 근심, 걱정이 가득해요. И их жизни наполнены переживанием и заботами. 어떤 사람들은요, 분노로 가득 차 있어요. Есть люди, которые наполнены просто ненавистью.
이 분노를 조절을 못하니까 막 칼을 휘두르고 사람을 죽이기도 해요. И вот эта ненависть доводит до того, что человек не может контролировать свои эмоции, берет нож и готов убить всех и все. 병원에서 주는 약을 먹지 않으면 살아갈 수 없는 사람들 너무 많아요. Очень много людей, которые сегодня не могут жить без препаратов. 마음과 생각이 무너져 버렸어요. Почему? Потому что разрушена и душа, и мысли. 근데 이것이 어디서부터 시작됐냐? 하나님을 잃어버린 영적 문제로부터 시작이 되었다는 겁니다. Но откуда начались эти проблемы? Эти проблемы начались в момент, когда человек потерял связь с Богом. 여러분들의 마음으로부터 평안과 행복을 앗아가는 존재가 있다는 겁니다. Запомните, что есть тот, который ворует ваши мысли, мир и покой. 미국에 아주 유명한 배우가 있었어요. В Америке есть известный актер, 마릴린 먼로라는 여자가 있었어요. актриса Мерлин Монро. 이뻐요. Она очень красивая. 저도 사진 한번 이렇게 봤거든요. Я видел ее фото. 이뻐. Красивая. 그리고 돈 많아요. И очень богатая. 집이 어마어마하게 커요. У нее большой дворец. 여러분들 집에 방 몇 개 있어요? Сколько у вас комнат в квартире? 많으면 한 4개. Если много, то может быть 4. 보통은 2개. Обычно двушка. 그렇죠? 이 여자 집은 방이 몇 개였을까요? А представляете, сколько же комнат было у Мерлин Монро? 40개가 넘어요. 40개가. Больше 40. 그 숨바꼭질 한번 하면 못 찾아. И если, например, кто-то захочется там спрятаться, играя в прятки, не найдет. 그거 다 찾아다니려면 하루 종일 걸려요. Почему? Чтобы обойти все эти 40 комнат, эту площадь, потребуется день времени. 집이 얼마나 큰지 아시겠죠? Можете себе представить площадь ее апартаментов? 욕조가 순금. У нее, значит, туалетная комната вся из золота. 그 여러분 이 정도면 행복해야죠. 그죠? На самом деле человек же, имея такое богатство, должен быть уже счастливым. Но 돈도 엄청 많고 인기도 엄청 많았어요. она была очень известная актриса, была невероятно богата, но 제발 한 번만 만나달라는 남자들이 줄을 섰어요. за ней в ряд стояли мужчины, которые хотели хотя бы раз с ней встретиться. 그 얼마나 행복하겠어요. 그렇죠? По сути, должна быть очень счастливая, но 근데 그 끝은 어땠을까요? вы знаете, какой ее был конец? 자살했어요. Она покончила суицидом свою жизнь. 돈이 그렇게 많은데 마음에 평안이 없어. То есть, несмотря на то, что имела такое большое количество денег, не было в сердце мира и покоя. 이 사람이 모든 것 다 가졌는데 그 인생에 하나님이 없었던 겁니다. У нее было абсолютно все, чего человек может желать в этом мире, но не было одного Бога в ее жизни. 이 사람이 다 가졌는데 그 마음을 지키시는 하나님이 없었어요. Она имела все плотское, но не было Бога, который бы оберегал ее сердце и мысли. 모든 지각에 뛰어난 하나님의 평강이 너희의 마음과 생각을 지키시리라. Филиппийцам 4:7 говорится: «И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца и помышления ваши во Иисусе Христе». 행복은 내가 이루는 게 아닙니다, 여러분들. Почему? Потому что человек достигает счастья не своим усердием. 하나님이 여러분들의 마음을 지키시지 않으면 우리는 행복할 수 없어요. Если Бог не будет оберегать наше сердце и мысли, человек никогда не может стать счастливым. 이 땅은 하나님을 잃어버린 채 다 사단에게 사로잡혔다라고 성경 Библия 말씀하시거든요. говорит, что человек потерял связь с Богом, и все на этой земле находятся в плену сатаны. 그러니까 세상의 모든 것들을 다 가져도 마음을 지킬 수가 없는 거예요. И именно поэтому, достигая Олимпов этого мира, человек так и не становится счастливым. 하나님을 잃어버렸다는 것이 이렇게 무서운 겁니다. Вот такой страшный результат того, что человек потерял связь с Богом. 그러니 그 삶도 무너질 수밖에요. Именно поэтому и полностью разрушена и сама жизнь человека. 마음이 무너지고 행복하지 못하니 삶도 만족이 없는 겁니다. Так как человек разрушен душевно, разрушен духовно, мысленно, поэтому и жизнь. 그러니까 사람들이 술 마시지 않으면 못 살아요. И сегодня многие люди находятся в плену алкоголя.
막 방황하며 살아요. Сегодня очень многие люди блуждают. 심지어 몸에다가 마약을 집어넣어요. Процветает сегодня, знаете, да, наркомания. 막 돈에 취해 살고 술에 취해 살고 여자에 취해 살고 И сегодня люди блуждают, да, у кого-то кто-то повязан деньгами, кто-то алкоголем, кто-то женщинами, 마약에 중독되고 наркоманией, 도박에 중독되고 игроманией. 인생이 다 무너지는 겁니다. И сегодня жизнь людей приходит к совершенному краху. 이상하게 원치 않는 불행의 문제가 지속되고요. В жизнь человека приходят проблемы нежелательные. 막 사고가 в их 터지고 жизни. Приходят различные катастрофы, 질병에 걸리기도 합니다. болезни. 마음과 생각, 삶이 다 무너지는 거예요. Почему? Потому что жизнь, душа и мысли все разрушено. 영적인 존재인 사람이 하나님을 잃어버리고 사단에게 붙잡힌 결과로 인생에 너무 큰 문제들이 시작이 되는 겁니다. Вот это является результатом того, что человек, который есть духовное творение, ушел от Бога, находится в плену сатаны, и сегодня жизнь людей совершенно разрушена. 그러니까 사람들은 다 행복하길 원하잖아요. Ведь каждый человек хочет быть счастливым. 그러니까 어떻게든 이 문제들을 해결하고 싶어. И любым способом хотят решить эти проблемы. 그래서 열심히 자기 나름대로의 방법을 찾습니다. И поэтому ищут для решения этих проблем различные способы. 어떤 사람은 공부를 열심히 해야 돼 이렇게 말해요. Кто-то говорит, надо хорошо учиться. 좋은 대학 가가지고 돈 많이 벌어야 돼 이렇게 이야기합니다. Думает, надо поступить в престижный универ, зарабатывать много денег. 그래서 성공하면 돼 이렇게 이야기합니다. И говорят, чтобы решить эти проблемы, нужно быть успешным в этом миру. 어떤 사람들은요, 막 종교를 열심히 믿습니다. Есть люди, которые ищут религию. 여기서 기적이 일어났다 그러면 쭉 따라가고. Идут, если где-то в религии говорят, вот произошло чудо, туда идут толпа. 야, 저쪽에서 기도했더니 암이 나왔어. 그럼 막 따라가고. Если где-то говорят, кто-то помолился и человек исцелился от рака, опять туда толпой идут. 귀신 들려 점치는 자들의 말을 따라가고. Идут за словами гадалок, которые одержимы бесом, занимаются идолослужением. 우리 한국에서는요, 돼지 머리를 삶아놓고 그 앞에 절하거든요. Вы знаете, в Корее есть такая традиция сварить голову свиньи и потом ей накрыть стол и поклоняться. 여러분 돼지 머리 삶아놓고 그 앞에 절하는 거 보신 적 있으세요? Вы когда-нибудь видели, как это делается? 보셨다네. 콧구멍에다 10,000원짜리 이렇게 꽂아요. Да. В ноздри поставят манончики 귓구멍에도 꽂아요, и в 10,000원짜리. уши также. 그리고 50,000원짜리 지폐 생긴 이후로는 10,000원짜리 안 꽂고 50,000원짜리 꽂아요. Да. А у кого, когда получается, что 50, тогда они 50 вставляют. 여러분 삶은 돼지 머리가 우리 인생을 축복한답니다, 세상에. В этом миру говорится, что вот эта вареная голова свиньи дает человеку благословение, но 영적인 존재인 우리가 하나님 잃어버렸다는 거 모르니까 엉뚱한 데서 답을 찾는 거예요. Но, не зная о том, что человек есть духовное творение, потерял связь с Богом, и ищут решение проблем вот такими различными способами. 하나님을 잃어버렸다는 사실을 모르니까 엉뚱한 데서 자꾸 답을 찾는 거예요. Так как человек не знает, что источником проблем является потеря связи с Богом, ищут ответы различными неправильными вот такими способами. 그러니까 아무리 노력하고 아무리 최선을 다해도 인생의 참 행복을 찾을 수가 없는 겁니다, 사람은요. Но сколько бы человек ни старался, ни пытался решить эти проблемы и стать счастливым, силами человека сделать это невозможно. 문제가 뭔지 모르면 답을 찾을 수 없어요. Почему? Потому что если человек не знает причину проблем, не может найти и ответ. 그래서 여러분들 인생을 바로 이해하시라는 겁니다. Я поэтому говорю вам, нам нужно понимать правильно, кто есть человек и что есть жизнь. 여러분들은 영적 존재입니다. Не забывайте, что мы есть духовное творение. 그런 우리가 영이신 하나님을 잃어버렸어요. И мы потеряли связь с Богом, который есть Дух. 그리고 사단에게 사로잡힌 겁니다. И попали в плен сатаны. 이것을 우리는 영적인 근본적 문제라고 합니다. И мы говорим, что это и есть корень всех духовных проблем. 여기에서 모든 문제가 시작된 겁니다. И с этого начались все проблемы в жизни человека. 제일 큰 문제는요, 4번이에요, 이제. Но самая большая проблема – это 4-й пункт. 뭐 이 땅에서 무너지고 박살나고 뭐 병이 걸리고 다 상관없어요.
Это все не важно, почему, если пришли проблемы, там болезни, там исцелились, заболели. 여러분들이 거지로 살든 부자로 살든 누구든 한 번은 이 땅 다 떠나갑니다. Почему? Потому что если даже человек жил богатым или же бедным, однажды покинет этот мир. 여러분들이 건물을 가진 부자라 할지라도 죽음을 막을 수는 없어요. Даже если вы имеете огромный, скажем так, огромное здание, оно не может вас спасти от смерти. 제가 목사잖아요. Я же пастырь. 제가 여러분들을 축복할 때 영원히 살게 하옵소서 절대 안 돼요. Да. И когда я вас благословляю, я говорю, живите вечно. Это не так. 누구나 한 번은 갑니다. Почему? Потому что все люди однажды покинут этот мир. 하나님이 그렇게 정하셨어요. Это есть план Божий. 누구나 한 번은 죽게 된다라고 말씀하십니다. Евреям 9:27 говорится, что человеку однажды положено умереть. 근데 문제는 뭐냐? 그 뒤에 심판이 있다라고 말씀하십니다. Но самое главное это то, что после этого человек приходит на суд Божий. 이 땅에서의 삶보다 더 중요한 것은 죽음 이후에 있을 영원한 삶입니다. Важнее жизни на этой земле есть вечная жизнь после смерти. 근데 요한복음 3장 18절에 이렇게 말씀하세요. Иоанна 3:18 говорится. 예수를 믿지 않는 자들은 예수를 믿지 않는 그것 때문에 벌써 심판받았다 이렇게 말씀하십니다. Там говорится, что так как человек не уверовал в Иисуса Христа, он уже себя осудил. 그리고 마태복음 25장 41절 심판받은 모든 사람들은 지옥으로 던져진다라고 말씀하십니다. Матфея 25:41 говорится, что все, кто осуждены, попадут в вечный ад на вечные муки. 근데 여기 25장 41절 보면 되게 중요한 말이 있어요. Матфея 25:41 сказано. 마귀와 그의 사자들을 위해서 예비된 곳이 바로 지옥이다라고 말씀하십니다. Там говорится, что этот ад уготован для сатаны и его приспешников. 그러니까 지옥은 누가 가는 거냐? 사단과 그의 사자들이 들어가는 곳이라는 거예요. На самом деле, кто идет в ад? В ад идет сатана и все его приверженцы. 근데 아까도 제가 말씀드렸지만 하나님을 잃어버린 우리 사단에게 속했다 이렇게 Но 말씀드렸잖아요. когда этого я сказал, что человек потерял связь с Богом и находится в плену сатаны. 사단에게 속한 우리도 사단과 함께 지옥에 들어가는 겁니다. Это значит, что человек, находящийся в плену сатаны, тоже идет в этот ад вместе с сатаной. 그러니까 이 문제는 우리의 힘으로는 절대로 해결이 불가능한 문제인 거예요. И вот эту проблему смерти, нельзя решить силами человека. 이 땅을 살아가면서 일어나는 많은 일들은요, 우리가 뭔가 노력하면 해결할 수 있어요. Все другие, например, проблемы, которые приходят в нашу жизнь, мы можем решить своим усердием, старанием и так далее. Но 열심히 일하고 최선을 다하면요, 돈도 많이 벌 수 있어요. если человек усердно работает, можно заработать много денег. 하지만 우리가 이 땅 떠나가는 것과 심판받는 것은 내 힘으로 바꿀 수 없다는 겁니다. Но невозможно решить силами человека, ни деньгами, ни его талантом проблему смерти, за которой приходит суд и расплата ад. 지옥으로 던져지는 문제는요, 내 힘으로 바꿀 수 없다는 겁니다. И это невозможно изменить силами человека. 그렇기 때문에 하나님께서 우리에게 열어주신 답이 있어요. И поэтому Бог дал нам ответ или же решение этих проблем. 아니, 문제가 있으니까 답도 있을 거 아닙니까? Наверное, естественно, если есть проблема, вопрос есть и ответ. 그 답이 바로 예수님이신 겁니다. И ответ этих проблем есть Иисус. 예수님 이 땅에 오셔서 아주 중요한 일 세 가지 하셨습니다. Иисус пришел на эту землю и выполнил 3 важные работы. 로마서 8장 1절에서 2절에 이렇게 말씀하세요. Римлянам 8:1-2 говорится. 예수 안에 있는 자는 결코 정죄함이 없다. Потому что закон Духа жизни во Христе освободил нас от закона греха и смерти. 생명의 성령의 법으로 죄와 사망의 법에서 우리를 해방하였다 말씀하십니다. Господь, согласно своему закону, освободил нас от закона греха и смерти. 모든 사람들이 죄의 문제 가운데 빠지게 되었는데 이 죄 문제를 끝내신 겁니다. Все люди находятся сегодня во грехе, но Господь, который пришел на эту землю Христом, решил эту проблему греха. 이 예수님은 우리의 죄 문제를 끝내신
참 제사장이 되십니다. Иисус есть истинный первосвященник, который разрешил проблему греха. 요한복음 14장 6절 이렇게 말씀하세요. Иоанна 14:6 говорится: 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없다. «Я есть путь, истинная жизнь, и никто не приходит к Отцу, как только через Меня». 죄 때문에 하나님을 잃어버렸지만 예수님이 우리에게 길이 되신 것입니다. Из-за греха мы потеряли связь с Богом, но Иисус есть истинный пророк, который открыл нам путь ко встрече с Богом. 예수님은 하나님 만나는 길 대신 참 선지자입니다. И поэтому мы говорим, что Иисус есть истинный пророк, открывший нам путь ко встрече с Богом. 요한일서 3장 8절 죄를 짓는 자마다 마귀에게 속했다 이렇게 돼 있죠. 1 Иоанна 3:8 говорится: «Потому что дьявол согрешил». 하지만 그 뒤에는 아들이 나타나신 것은 이 마귀가 하는 모든 일을 멸하기 위함이다 하십니다. Но для сего-то и явился Сын Божий, чтобы разрушить дела сатаны. 예수님은 사단을 이기신 참 왕이신 것입니다. Иисус есть истинный царь царей, который разрушил дела сатаны. 제사장으로 선지자로 왕으로 인생의 근본적 문제를 끝내신 이 예수님을 우리는 그리스도라고 부릅니다. Мы говорим, что Иисус, который есть истинный пророк, царь и священник, освободил нас от вот этих корневых проблем. Мы говорим, что Он есть Христос. 그래서 우리는 예수 그리스도 하는 거예요. И поэтому мы говорим, что Иисус – это Христос. 그리스도의 이름이 예수입니다. То есть вот Христос – это означает Иисус. 예수가 하신 일이 그리스도입니다. Но Иисус, Христос – это еще его также и должность. 우리의 죄와 하나님 떠난 문제와 사단의 권세를 꺾기 위해서 이 땅에 오신 구원자가 바로 그리스도예요. Мы, которые оставили Бога, попали под власть сатаны. Христос – тот, кто разрушил дела сатаны, кто разрешил проблему греха и открыл нам путь ко встрече с Богом. 근데 이 그리스도의 이름이 바로 예수라는 겁니다. И вот мы говорим поэтому, что Иисус есть Христос. 성경은 말씀하십니다. Библия говорит: 예수 그리스도를 믿고 마음에 영접하는 자들마다 하나님의 자녀가 된다 말씀하세요. «А тем, кто приняли Его, верующим во имя Его, Бог дал власть быть чадами Божьими». 하나님을 잃어버린 우리에게 하나님을 만나는 축복을 주신다는 겁니다. И значит, Бог дал нам благословение вновь встречи с Ним через веру в Иисуса. 심판에 이를 수밖에 없는 우리를 저 천국으로 인도하시겠다는 겁니다. То есть мы, которые должны были попасть в вечный ад после суда Божьего, Бог открыл нам путь ко встрече с Богом для того, чтобы мы после смерти попали в рай. 오늘 이 예수님을 우리 마음속에 영접하는 기도를 함께 드리겠습니다. Сегодня мы сейчас примем сердце Иисуса Христа все вместе. 하나님을 만나시고 구원의 축복 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы встретились с Богом и получили благословение спасения. 우리 두 손을 모으고 두 눈을 감고 제가 먼저 기도할 때 제 기도를 따라서 함께 기도하시면 되겠습니다. Закроем глаза и сложим руки перед собой и повторим молитву принятия. 기도하겠습니다. Помолимся. 사랑의 하나님 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя. 이 시간 예수님을 그리스도로 믿고 영접합니다. И сейчас я верю в то, что Иисус есть Христос, и принимаю Его в свое сердце. 예수님은 사단의 권세를 꺾으신 참 왕이심을 믿습니다. Верю в то, что Иисус есть истинный царь царей, который разрушил дела сатаны. 예수님은 원죄를 끝내신 참 제사장임을 믿습니다. Верю в то, что Иисус есть истинный первосвященник, который разрешил проблему греха. 예수님은 하나님 만나는 길을 여신 참 선지자이심을 믿습니다. Верю в то, что Иисус есть истинный пророк, который открыл путь ко встрече с Богом. 예수 그리스도를 지금 이 시간 내 마음속에 영접합니다. И сейчас я принимаю в сердце Иисуса Христа.
제 마음에 오셔서 저를 구원해 주옵소서. войди в мое сердце и даруй спасение. 하나님의 자녀 삼아 주심 감사드립니다. Благодарю Тебя за то, что я стал чадом Божьим. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь. Святой. 우리는 하나님의 자녀가 된 것입니다. И мы стали детьми Божьими. 이 땅 떠나가는 날 천국에 이르게 되는 И 것입니다. когда мы покинем эту землю, мы пойдем в рай. 일평생 이 구원의 축복 절대 잊지 마시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы, пока живете на этой земле, не забыли вот это благословение спасения. 제가 한번 기도하겠습니다. Я помолюсь. 사랑의 하나님, 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리를 구원하신 것 감사드립니다. Благодарим за спасение, которое Ты нам даровал. 하나님의 자녀임을 기억하게 하옵소서. Благослови, чтобы мы всегда помнили, что мы есть дети Божьи. 천국을 소망하게 하옵소서. Благослови, чтобы мы жили и имели надежду на вечное Царство Небесное. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 구원받은 하나님의 자녀임을 확신하며 천국에 이르기를 소원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает иметь уверенность на вечное Небесное Царство, 그 가문 후대 산업 위에 над нашими потомками, семьями, бизнесом и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 네.